Ура! У нас тепло. Сегодня можно помыть балкон. И заодно посмотреть, какие косяки есть. Расхламиться. Я обычно снимаю рамы. Они легко снимаются. Мою одну, вторую, а потом устанавливаю. Следующей секцией занимаюсь. Dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in. У меня балкон тоже ушатанный. Такие следы. Это от старой вешалки. Все уже поржавело. И, наверное, окно тоже покрашу, потому что желтое и уже не свежее. Вообще, мне нравится. Короче, буду красить тоже. Открываю подоконник адгезионным грунтом. Здесь я решила, что я не буду его красить, потому что он имеет, короче, знаете, и выемки, какая-то клеевая. И если я покрашу, это все проявится. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines. Вот такая подготовка. Заклеила все, где я не буду касаться кисточкой. Ушло скотча, толстый рулон, полбобины. Вот здесь я не буду красить, здесь стекла не буду красить, но и откосы, чтобы не задеть, все прошло везде скотчем. Вот такая поверхность получилась после покрытия, грунтовки и 2 слоя лака. Обновился подоконник, белый стал. Я тут еще порожек покрасила. И второй мини-подоконничек вместе с окошком покрасила. А подоконник я буду тоже делать под камень. Точно так же, как в зале. Здесь тоже, потому что я его испортила. Когда красила, я наляпала краски, всякие капли, царапки. В общем, я решила его покрыть также камушком. Это клевое качество. И вообще не придерешься, как будто покрашено на заводе. Произвожу замену сетки. Вот этот шнур, он полностью по периметру всей рамки снимается легко.
Там раскладывается сетка. Этот ремкомплект я купила в Леруа. Сетку именно по размеру рамы. И вставляю в ваз. Только ножом пользуюсь. И трудно только вставляет. Жестко идет. Вот так все по силам. По силам даже женщине. Просто вставляем и протыкаем. Ну и натягивать еще надо. Теперь надо отрезать. Я приобрела у Алисы такую краску цвет марсала. У меня было чуть-чуть винного, та краска, которая красила изнутри тумбу и входную дверь. Я смешала эти два цвета. У Алисы минеральная краска. И вот эта Матре Деко, она тоже минеральная, высококачественная, художественная краска. Я думаю, что я не испорчу. Ну, по крайней мере, есть шанс спасти этот портал, который я красила 2,5 года назад кисточкой. Я его зашлифовала, и все равно даже шлифовальная бумага не взяла. В общем, до того крепкая, это тоже Алисина краска была. И вот она такая крепкая, ее даже бумага не берет. И только при сильном нажатии, пользуя, тут у меня был какой-то волдырь, я его содрала и только механически, понимаете? Вот до чего крепкая краска. Вот, грунтовать не буду, я обезжирила, помыла и отшлифовала. И теперь можно красить. После высыхания второго слоя я прошлась наждачкой 320 заматировала. И убрать какие-то вот волосинки, там какие-то крошки нацеплялись, и с помощью наждачки они убрались. Сейчас я буду покрывать лаком. Я взяла лак акриловый для бани саун. Он прозрачный, он не оставляет желтый след, легко ложится и уже проверенный мной, не будет никаких проблем. Лак быстро сохнет, поэтому надо наносить сначала жирно, а потом быстренько раскатывать и забыть. Иначе будут какие-то как бы не прокрасы. Поэтому надо сделать гладенько и больше не возвращаться, потому что он уже размягчает слой краски, проникает вода. Может краска волочится за кисточкой размягшая. И поэтому будет неаккуратно смотреться. И ничего уже не сделайте, как только все снова сошлифовывать, покрывать краской, снова лакировать. Кисточка идет плавно, ровно, без подрывов в одном направлении. И будет гладенько. Готов камин. Час вечером и час утром. Отличное время. Давайте посмотрим, как он будет гореть теперь с огнем. Вот такая красота. Ай-яй-яй. Просто шикардосина. Смотрите, что я сделала. Золотом я прошла по краю прямых углов, только по краям.